I know mommy's not here right now, and we don't know why. We fear how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Мама, почему он не выходит? Боится. Лази. Только тихонько, не пугай ее. Она еще маленькая. Угу. Она боится, дочь. Она трясется. Видишь как? Как?